Что творится на могиле Моисеева, гудет вся Россия. Что происходит на могиле умершего 3 года назад Бориса Моисеева? 4 марта певцу и танцору Борису Моисееву исполнился бы 71 год, но его с нами нет с сентября 2022 года. Борис Моисеев умер 27 сентября 2022 года у себя дома в центре Москвы на 69-м году жизни после третьего инсульта. Тело певца обнаружил его арт-директор Сергей Горох, он же занимался организацией достойных заслуженного артиста России похорон. Траурную церемонию тогда посетил Филипп Киркоров, Николай Басков, Лолита Милявская, Надежда Бабкина, Сергей Пенкин. 21-й участок, где упокоился певец и танцор, считается одним из самых звездных. Тут находятся могилы Романа Карцева, Бориса Клюева, Эдуарда Успенского, Тамары Миансаровой. Но памятник Борису Моисееву самый заметный, и это тоже заслуга Сергея Гороха. Некоторое время на могиле стоял простой деревянный крест, но она всегда была ухожена, аккуратно засажена белыми и желтыми цветами, а потом Сергей Горох обратился к молодому скульптору Филиппу Трушину, который прославился созданием памятника и мемориальной доски актеру Владимиру Этушу. Памятник будет шедевральный, 2,5 метра высотой, обещал тогда скульптор. Это такой синтез танца и любви, выраженный в бронзе и граните. Мне, когда я лепил эскиз, пришлось выучить кусочек танца Моисеева «Боль разлуки», чтобы понять его сущность и передать потом в монументе. Борис будет очень узнаваемым, там будет и портрет, и скульптура в полный рост. Так и случилось, монумент был открыт в сентябре 2023-го, к первой годовщине ухода Бориса Моисеева из жизни. На открытии Сергей Горох рассказал, что в установке памятника помогла Алла Пугачева, дала много ценных советов, пожеланий и замечаний. При этом звезда хотела оказать поддержку в финансовом вопросе, однако Горох вежливо отказался. Сергей счел, что открыть монумент – это его долг. На надгробии памятника высечены слова из песни Моисеевой «Начни с себя весь мир любить». В свое время для Бориса Михайловича мне удалось написать пару песен, рассказал журналист-музыкант Никита Малинин. Одна из них называлась «Начни с себя», и когда его не стало, именно эту фразу было решено нанести на его надгробие. Говорят, что это Алла Пугачева настояла, хотя не знаю, так ли это в реальности. Мне кажется, в этой песне был весь Борис Моисеев. И сегодня это одно из самых стильных, ухоженных и посещаемых захоронений на Троекуровском кладбище. Борю помнят, к нему приходят, несут цветы, а это лучшая награда для артиста.